Позвольте, друзья, от чистого сердца поздравить вас всех в новогоднюю ночь. В следующий год открывается дверца, ей только нужно немного помочь. Для этого мы загадаем желания, мы их загадаем в сердце своем. Из старого года в год ожидания желания свои пронесем. Если мы верим с чистой душою, что сбудутся наши мечты, то мощная сила своей рукой исполнит желания твои. И вот я подумал на прошлой неделе, что я хочу получить. Но оказалось, на самом-то деле мне нечего больше просить. Все то, что мне нужно простому мальчишке, есть у меня и сполна. Тогда я подумала о разных детишках, которым строга судьба. Решил, попрошу я у Деда Мороза, пусть для таких вот детей радуга сменит нависшие грозы, станет их жизнь полней. Для полного счастья много не надо, была бы лишь рядом любимая мама, мама и папа, и больше не надо, ну может быть только еще шоколада. Пускай наконец обретут все детишку маму и папу своих, пусть мамы и папы полюбят детишек, будь своих родных. Пусть каждый мальчишка или девчонка получит братишку или сестренку. С Новым годом!